такие штуки. Сейчас я скажу. Здесь у меня 6 сантиметров, здесь 14 сантиметров, да. И что я хочу с ними сделать? Я, во-первых, склеила эти, вот порезала, да, этот картон, склеила их по 3 штуки. Вот они у меня здесь. И я их обклеила обычной тоненькой салфеткой, да, вот такой вот простенькой, обычной. Я салфетку взяла, разделила пополам, то есть она у меня вот такая вот салфеточка в данный момент, да. И вот этой половинкой я сначала в 2 слоя клеила, потом смотрю, вроде бы одинаково, ну как бы не совсем одинаково получилось, но практически одно и то же, да. Но я решила одним вот слоем клеить, однослойным. И что у меня получилось? Вот в итоге вот такой вот кирпичик у меня получается. Что я буду делать с этими кирпичиками? Во-первых, я хочу сказать вам, что я здесь делаю, хочу попробовать сделать фальш-камин. Что у меня получится, вы будете видеть в итоге. На такую большую работу я взялась первый раз за такую большую работу, да. И для меня это интересная новая работа, да. Поэтому, если вам интересно, оставайтесь, посмотрите, как и что я здесь делаю. В принципе, вот такие вещи, да, как фальш-камин, я очень хотела давно сделать, но как бы почему-то до сих пор не решалась. Вот сегодня все-таки я решилась на эту работу. Для меня это все-таки не так, чтобы за одно видео снять, а придется как-то, вполне возможно, как-то монтировать это видео, что-то там доснимать, да, что-то достраивать. Вот, так, посмотрим, какая часть из них ровнее. Кажется, вот это ровнее. Нет, вот это ровнее. Давайте вот сейчас 14 сантиметров отмерим. И прям вот так вот. Потом в итоге я хочу как бы сначала для себя наметить макет, да, нарисовать вот общую схему этого камина, выбрать для себя такой, который я хочу, найти, вернее, я уже нашла, да, коробочки для самого камина, и в итоге обклеить его вот этими вот кирпичиками. В принципе, кирпичики, конечно, можно сделать разные, и побольше, и пошире, и подлиннее, как говорится, ну, всякого разного объема, длины. Но я решила, раз у меня квартира не очень большая, я решила сделать небольшие кирпичики, чтобы они более-менее так аккуратненько смотрелись у меня на этом камине. Вот. И сейчас я продолжу снимать это видео. Здесь я постелила специально такую доску, на которой можно вот это все резать, пилить и так далее, да, всякие вырезки делать, вырубки. Вот. Ну, а чем я буду эту камин украшать, потом вы уже в процессе видео посмотрите, да. Сейчас я беру обычный клей, который вот используется для склеивания джутовой нити. Он такой прозрачный, клеится хорошо. И прям беру и вот так вот накладываю друг на дружку эти мои кирпичики будущего камина. Так. Вот так сравняю и оставляю сушиться. Вот один кирпичик, вот второй, вот третий, и вот тот, который я уже говорила, да, я обклеиваю. Я сейчас покажу вам, как я обклеиваю эти мои кирпичики. Берем клей ПВА, у меня здесь разведенный водой. Ну, не скажу, что, смотря какой клей у вас, да, можете брать 1 к 1, если у вас сильно густой клей. Можно, если он такой вот жиденький клей, да, можно немножко поменьше водички. Там уже смотрите сами, в зависимости от вашего клея. И специально вот так вот, прям такими вот движениями
как бы не то чтобы приглаживающими, да, а просто берете и вот так вот сморщиваете эту салфетку специально, чтобы она была вот такая вот фактуристая, да, с такой текстурой. Вот. Если вам хочется более такую гладкую поверхность, можете гладкую сделать, но я вот захотела более такую вот фактурную поверхность, чтобы она выделялась здесь. И берем потом вот так, точно так же по бокам ее размазываем, так скажем, да, чтобы она приклеилась. Салфетка тоненькая, очень быстро приклеивается хорошо. Вот так. И желательно брать, наверное, все-таки лучше густой клей, потому что вот эти кирпичики, они, когда сильно много влаги, они могут, ну, как бы повести их, да, может, они могут, ну, как сказать, вывернуться до такой степени, что вот их, ну, погнет, просто покорежит, да. Поэтому желательно, наверное, все-таки лучше брать клей, как вот густой такой, хороший. Вот, эту сторону я пока оставляю, потому что мне не на что будет держаться. Если я вот здесь возьму за мокрое, у меня за пальцами оно подтянется и оторвется, эта салфетка. Поэтому, когда эта сторона высохнет, я уже продолжу эту сторону. Вот. Ну, еще раз покажу, как я это делаю. То есть берете салфетку, примерно так прикладываете. То есть видно, да, салфетка здесь, она, ну, как бы, показать, чтобы видно было. Салфетка, вот она насколько длиннее, да, шире и длиннее этой нашего кирпичика. Поэтому, чтобы такая вот хватило вам и по бокам ее намазать, размазать, да, и чтобы здесь всякие там складочки создать, она должна быть все-таки побольше салфетка. Вот. И мы с вами таким образом, такими движениями прикладываем вот эту вот мокрую кисточку с клеем ПВА и, пожалуйста, проводим для себя вот такой вот, как бы, эксперимент, да, у меня сегодня такой. И посмотрим, что у нас получится за камин такой. Ну, естественно, что это будет не натуральный, да, а просто вот для красоты, во-первых, во-вторых, ой, что-то у меня тут отваливаться начало. Салфетка начала отваливаться, видно, да? Висит кусочек. Ну, сейчас мы ее приклеим все равно. Это уже получается задняя поверхность, так что там не очень сильно важно. Этой задней поверхностью все равно мы будем эту салфетку, ой, вернее, кирпичик приклеивать. Вот. Кому интересно, будем с вами смотреть и делать дальше. Если хотите, можете начать со мной делать такие вещи. А кто-то, наверное, скажет: нет, сначала ты сделай, а мы потом посмотрим и что получится, сделаем. Может, что-то новое свое придумаете еще. Вот, пока что оставляем эту сторону сушиться. Так. Вот. Ну, а вот эта салфетка, которая уже практически подсохла у нас, да, она уже практически высохла. Вот она здесь сухая. Вот. Так что ждем дальнейших видео. Буду рада, что вы посмотрели. Пишите ваши комментарии, что вы думаете по этому поводу. Фальш-камин из картона. Добрый день, дорогие друзья. Продолжаем снимать видео про мой камин. Сегодня хочу показать вам, в общем, видно, да, наверное. Вот здесь вот первая коробочка, вторая коробочка. Я прошу прощения опять за попугая, но уже рот ему не заткнешь. Клюв. Вот еще раз показываю. Вот первая коробочка, вот вторая коробочка, две. Здесь третья, четвертая, 4 одинаковых коробки, да.
Здесь у нас длинная у меня коробка. В принципе, я сложила вот эти вот наверху. У меня будет вот такой вот овальный вырез, да. И здесь внизу как бы топка, ну, место для дров, да. Вот. Свой камин я хочу сделать необычным. Сейчас я его заткну. Вот. Убрала попугая в другую комнату, но это вообще невозможно разговаривать совершенно. В итоге, в общем, смотрите, какую совершила я ошибку, да. Изначально мне захотелось, как бы, я не знаю почему, я сделала по 3 кирпичика, да, то есть, ну, как бы, вот те кирпичики, которые есть, вот, да, вот каждый кирпичик, он у меня состоит из 3 слоев картона. То есть он у меня такой вот, ну, как сказать, объемный, да. Я захотела сделать так, но теперь я понимаю, что это сама себе в 3 раза увеличила работу, да. Вполне прекрасно смотрелось бы и с одним кирпичиком, да, не стройным, да, как бы, а одна единственная такая вот картоночка было бы хорошо смотрелось все равно. В итоге сейчас я что делаю? Я выстраиваю свои вот эти вот эту сторону и вот эту сторону, которые есть. Там у меня еще коробки валяются. У меня весь дом в коробках, поэтому... В общем, смотрите, использую я вот такой клей. У меня вот небольшой вот стоит сбоку вот здесь вот. Сейчас он уже заканчивается. Там было, ну, где-то пол-литра, наверное, было. На самом деле, да, на самом деле это литровая упаковка клея. Клей потолочный. Вот, поэтому, что еще сказать? Сейчас я делаю вот этот вот низ для дров. Потом я делаю вот этот верх, как бы вот так окантовываю его, да, склею. И почему вот эта коробка в середине, она такая, ну, закрытая, да? Я хочу сделать, знаете, что очень необычный камин. Во-первых, я хочу, чтобы он был у меня функциональный. Я люблю все такое практичное, чуть не сказала тактичное. Я люблю все практичное и функциональное. Самое главное, чтобы было удобно и, ну, и красиво, естественно. Вот. Эти кирпичики я еще буду со временем красить, да, когда это все склеится, там потом уже все это буду подкрашу. Еще хочу сказать, что я хочу поставить его на платформу. Платформа будет тоже какая-нибудь из чего-нибудь. Ну, навряд ли она будет из картона. Но, в общем, не знаю, посмотрим, какой я материал найду, достану, куплю, может быть, или еще что-то, или придумаю. Вот. Что еще хотела сказать? Так. Вот насчет вот этого середины, да, почему она у меня закрыта. Вот там что там написано. Старлей. Красным написано Старлей. Это у нас здесь недалеко магазин, в общем, там всякие эти, ну, красно-белые, да, продаются. Наверное, во всех городах есть, поэтому смотрите. Это мощный такой хороший ящик в середине я поставила. В принципе, можно было бы его и вниз поставить, но вниз, я думаю, мы ничего туда такого тяжелого складывать не будем. Да, ну там, скорее всего, будут какие-то либо декоративные, как вот продаются ЛД-свечки, да. LED, по-моему, LED они называются свечки. Вот. Либо эти мишура и этот, как она... гирлянда, в общем, да. Вот, естественно, вот этот верх, это все заклеится, да, это будет общий фон такой, как бы до верха, вот до, прям вот до сюда, да, пойдет. Вот, поэтому, что еще хотела сказать? Ну, наверное, пока что все, буду клеить дальше, да, посмотрим, что у меня получится из этого. Почему я, еще раз говорю, сейчас, наверное, я покажу. Девочки мои или мальчики, кто будет делать этот камин, да, смотрите, вот эту коробку я ее обрезала вот здесь, она была вот такая широкая. Я не хотела делать слишком большой, да, слишком широкая.
И вот те вот коробки, которые вон там торчат, они тоже широкие, да, то есть вот это тоже широкое. Я сейчас вот это вот все буду обрезать, склеивать. Представляете, насколько много больше работы. Поэтому берите коробки лучше одинаковые. Ну, у меня не было, конечно, да, я просто взяла вот, как говорится, из того, что было, то и слепила. Вот. На самом деле, пытаетесь найти абсолютно одинаковые коробки, ну, где-то вам примерно штук около 10, наверное, понадобится, плюс-минус там, да, смотрите сами, смотря какая у вас форма камина будет, да, то есть вот так вот, вот это, естественно, все так я не буду оставлять, это все, ну, это внутри, конечно, будет, это сейчас вот это все обрежется, да, но с другой стороны, если бы это было с той стороны, спереда, да, вот с этого переда, я бы его, конечно, что-нибудь как-нибудь по-другому сделала. Плюс еще мне пришлось вот здесь вот надставить целых 5, вырезала я картонок, да, видно вот здесь, потому что у меня не сошелся вот этот вот квадратик. Сейчас скажу, вот он, да, видно его. Вот эти квадратики у меня не сошлись. Как бы, либо мне пришлось бы плитку вот так вот резать, да, либо уже что еще придумать. Я вот только вот так могла придумать, думаю, чтобы уже одинаково было красиво смотрелось, раз у меня, ну, как бы вот эта композиция целостная, да. Коробка, как всегда, у меня одна выше, другая ниже, одна еще от чего-то там, даже вот это вот, не знаю, закрасится, наверное, скорее всего. Ну, в принципе, вот здесь-то видно уже, что закрасилось. Вот. Каждый кирпичик я обклеивала салфеточкой. Я, наверное, в том видео уже показывала. Если вы смотрели, то если не смотрели, то посмотрите, как я заклеила. Вот, что еще? Так, ну вот эти дырки, конечно, они у меня очень широкие получились. Вот они все у меня такие, да. Вот. Ну и вот эти нормальные, вот эти вот, да, а вот эти вот широкие. Ну, я думаю, ничего страшного. Все равно это все закроется, заклеится и будет красиво. То есть просто так вот это, конечно, торчать не будет. Вот, на данный момент пока все. Дальше продолжаю снимать, вернее, клеить, да, мои коробочки.